Приветствую покупателей магазина «Купи сувенир». Представляю вашему вниманию рамочку для фотографии в стиле винтаж. Она сделана под дерево, на самом деле это полистон, покрашенный и пристаренный, как будто с бабушкиного чердака. С обратной стороны есть подставочка, которая поможет удобно разместить фоторамку на столе. Вот здесь вот есть такая специальная заглушечка, защелочка, вот, чтобы вложить туда фотографию. Обратная сторона обита бархатом, таким каким-то материалом, очень приятным, велюром, наверное, даже не бархатом. Спасибо большое за внимание, всего доброго.